Песков, Рябков, Лавров все на «о» выходят и говорят, ну, во-первых, у нас Анкоридж, но у них, во-вторых, Донбасс, Новороссия, Крым, особенно Крым, говорит Рябков в интервью ABC. Я вначале возмущалась ранее, что западные медиа берут у них интервью, а теперь думаю, нет, пусть. Пусть везде и на Западе слышат то, что их кровавые цели неизменны, и то, что они болезны на всю голову, будут продлевать. Пока они говорят вот эти все вещи, говорят, что ничего нам не отдадут, продолжаются мирные переговоры. На этом фоне Европа готовится к войне, об этом пишут все и заявляют, потому что, видно, понимают, что если у нас будет прекращение огня, не следующий, а может и без этого. И Бабил пишет, что россияне 360 тысяч сосредоточили на территории Беларуси, на границе со странами НАТО. Поэтому у меня вопрос. Вы видите сейчас смысл продолжения мирных переговоров, которые так активизированы в последние недели и не собираются прекращаться? И каков он тогда? Дело в том, что мы во многих разговорах, в эфирах сосредотачиваемся на видимой части марлезонского балета, на видимой части этих самых процессов. Да? А есть еще, надо же взять, вот если все новости объединить в один большой кулек. Все, что происходит между Америкой, Европой, Украиной и Российской Федерацией. То ведь это не единственный процесс, эти мирные переговоры. В это же время идет очень мощное уничтожение российской инфраструктуры. Оно происходит прямо сейчас, нефтяной. Ну, вот смотрите, первое. Сегодня день, когда минимальная цена на российскую нефть за все время войны. За все время войны. $40 за баррель. Средняя цена отпускная российской нефти. Это из-за санкций. Это из-за мировой конъюнктуры, безусловно, которой тоже Трамп занимается целенаправленным снижением цен на нефть. И плюс удары наши по санкции, кстати, да, санкции против, не только против Лукойла и Роснефти, но и санкции против определенных этих кораблей, как они там наши удары, которые каждый день буквально, каждый день наносятся по НПЗ, каждый день, если вы заметили, уже 3 удара по нефтедобывающим платформам в Каспийском море лукойловским, удары по танкерам, вот снесенные, как выяснилось, все-таки 2 причала Каспийского трубопроводного консорциума, через который тоже шла лукойловская нефть. Посмотрите, казахи закупили в Объединенных Арабских Эмиратах новые 2 причала, с которых заправлять нефтью танкеры, и собираются их везти в Новороссийск. Я их уже передал привет через зрителей казахских, что, ну, ребята, вы просто зря тратите деньги, мы точно так же это взорвем. Почему? Это все одобрено Трампом. Это все одобрено европейцами. Это комплексная программа. Не надо думать, что сидят такие придурки, как говорится, и они о чем разговаривают. Нет, все это параллельные 2 фронта. Вот разговоры, когда к Путину приходят, говорят, хочешь, подпиши, хочешь? Или все-таки будешь воевать? Точно уверен, что будешь вот эти лошади в Покровске твои на конях там и так далее, без денег? Будешь воевать или нет? Как альтернатива, вот мы будем наносить такие удары. Да, официально Трамп не говорит, что мы дадим ракеты. Он не хочет вмешиваться в войну. Но неофициально Европа платит, а мы бьем. Европа платит, когда я говорю Европа платит, это в том числе за наше оружие, за произведенные в Украине дроны, подводные дроны, надводные, воздушные и так далее. Поэтому в сумме, как комплекс мер, это имеет смысл. То есть нельзя отрицать, что это имеет смысл, как комплекс мер. Рано или поздно, вот я почему-то уверовал, может быть, я ошибаюсь, у меня, может быть, просто я выдаю желаемое за действительное, что рано или поздно при Трампе удастся додавить Путина. Додавить, дожать. Нет, не на окончательный мир ни в коем случае. Не на мирное урегулирование, это нереально. Потому что при живом Путине, естественно, Россия добровольно не будет уходить из Крыма и Донбасса. То есть сначала нужно будет Путина туда отправить, понятно куда. Но на прекращение огня Путин рано или поздно, мне кажется, под давлением со стороны Трампа и Европы пойдет. И вот я почему-то хочу верить в этом вопросе в Трампа. В общую, еще раз, в общую сумму политики, не вот в эти разговоры о мирных договорах. Сами разговоры о мирных договорах – это все такая отчасти дымовая завеса, отчасти такое давление на Российскую Федерацию. Вот сейчас сидят россияне и видят, что мы все за одним столом, что вот Зеленский каждую неделю приезжает в Европу. Он каждый день в Елисейский дворец, да, Елисейский, не спутать название, в Елисейском дворце. Вот что у нас на переговорах, если вы заметили, вот переговорная группа Украины. Кто у нас в составе переговорной группы? Зеленский, Умеров и Мерц. Понимаете? В составе украинской переговорной группы. А у россиян кто? Рябков, Курочкин, там, Лавров. Большая разница, правда? На нашей стороне вместе с нами за столом вся Европа.
И мы пытаемся сделать, чтобы еще и Америка. Ну, это вчерашний разговор про гарантии безопасности. И россиянам грустненько становится. Вообще, честно говоря, я думаю, мне по себе сейчас. И у них есть соблазн согласиться. Вот я уверен, что у них есть соблазн согласиться. Поэтому сейчас вопрос, кто первый соблазнится. Нам хочется очень, чтобы война закончилась, но и у русских есть соблазн согласиться на то, что мы сегодня предлагаем. У русских там, может, и есть. Ну, я вообще вспоминаю, как говорил мне политтехнолог Тарас Огородний еще до выборов Трампа, ну, там, за считанные недели, что у нас с Трампом куда выше шансы выйти на границы 91 года, чем были ранее. Ну, это, я думаю, слишком оптимистично, я всегда ему говорила, но додавить на перемирие, может, и да. Не сейчас, конечно, нет. На рождественское не случилось, не срослось. И я подумала опять, что они бы, если согласились, то показали бы Трампу, что они, мол, тоже готовы. Конечно, это очень хорошая новость. Это лучшее, что могло Да, случиться. да. Это Yes. просто лучшее, что могло случиться, что они вот так вот тупо отказались. Причем именно тупо. Тупо, реально. Тупо в На каком 2 смысле? дня. Вот заметьте, это перемирие предложил не Зеленский и не Украина. А Мерц, который вы говорите в агломерации тех, кто топит за мир. Ага, Да, это предложил Мерц. Но в какой формулировке, что интересно, он это предложил? да, Он вот. предложил следующее. Он сказал, если у России есть остатки человечности, то Россия согласится на рождественское перемирие. И Песков этим заявлением фактически говорит, нет, мы абсолютное зверье, у нас нет никакой человечности, мы потеряли человеческий облик, мы абсолютные варвары, поэтому мы отказываемся. Но это же прямой ответ Пескова, да? Он говорит, мы россияне полные варвары. Да. Я это про россиян не говорю, в России разные люди есть. Но это говорит Песков так про свой народ. Они прямо сказали, нет, нет, что вы, как вы могли про нас подумать, что у нас остатки человечности? Ну, да. Как вы могли нас так оскорбить, что у нас остатки человечности? И это ответ Мерцу. В общем, они не согласились, понятно, ни на что не идут. Издание The Telegraph пишет о том, что лучшее, что сейчас удалось вообще Украине, Европе достичь самой большой победы за время переговоров этих всех по мирному плану, это вот эти гарантии безопасности, аналогичные 5 статье Устава НАТО. А вы можете согласиться с этой оценкой? Потому что я, честно говоря, не очень уверена, что это оно сработает. Или если проголосуют Конгрессом, это железобетонно. Или все-таки это Будапештский меморандум, версия 135.0. Как вы полагаете? Давайте так. Пункт первый. Это лучшее, чего удалось достичь, да. Понимаете, да? Это лучшее, чего удалось Согласна, да. достичь. Но соглашусь ли я с тем, что это прям железные гарантии безопасности, то нет. Но это лучшее, чего удалось достичь. Этого не было, и это появилось. Вот что такое удалось достичь. Дональд Туск сказал, что он сам был в шоке от того, насколько изменилась американская позиция, что американцы к этому готовы, что Трамп к этому готов, который говорил, что не-не-не, все потом, никаких гарантий, а тут готов. Но это И, сказал, извините, это сказал Витков. Есть ли доверие к этому стейтменту? значит, это сказал Витков, но Трамп потом разговаривал, как вы помните, разговаривал с европейцами вместе, был телефонный разговор, и я уверен, что, конечно, Туск что-то такое там слышал, я думаю, лично от Трампа, что-то такое. По поводу истории, по поводу Конгресса и так далее. Так как это сейчас, вы знаете, иногда же не важно, кто что сказал и кто что. Важно, что стало предметом общественного знания. Вот предметом общественного знания на сегодня в мире, благодаря СМИ, является следующий факт, что Америка согласна провести закон о гарантиях через Конгресс. Точка. Да? И что это гарантии, имеется в виду военные гарантии. Не гражданские гарантии, а вот Америка будет вступать в войну в случае, если Россия в очередной раз на нас нападет. Это сегодня предмет общественного знания. Нам все равно до этого далеко, правда? Потому что принять закон в Конгрессе – это не один день в любом случае. Мы все равно говорим про что-то там через месяц, два, три. Но сейчас американцам надо уже будет давать заднюю, если что. То есть сказать, нет, нет, мы подумали, мы не готовы. И тогда извините, что Украина что-то не хочет. Украина не хочет мира, это Америка не хочет мира, скажем мы. И европейцы скажут, что это Америка не хочет мира. Поэтому даже если это Дональд Туск поймал за язык Витькова, то это уже в нашу пользу. Это уже в нашу пользу. Поэтому это действительно лучшее достижение. Потому что действительно очень жаль времени. Вы помните, вот американцы сказали на прошлой неделе, это Левит, госпожа, пресс-секретарь Трампа, Белого дома, она сказала, что мы, Америка, потратили 30 часов на переговоры там, за последние 2 недели и так далее. Мы тоже потратили. Президент Зеленский, у которого прям есть дела, есть чем заняться. Ну, как бы да. Потратил вот столько-то часов.
А мы 12 лет Гнатов еще тратим, защищая весь континент от российской агрессии. 12 лет тратим. Мы сейчас жизни. говорим вот про это время. Да, окей. Гнатов, начальник нашего штаба, да, потратил столько-то часов на полеты в Майами. Да, все это потраченное время, которое необходимо. И если мы о чем-то с вами, значит, договорились, вот, есть ли от этого польза? Если было бы просто вот 18-й, 180-й круг, в котором нет никакого смысла, мы бы вышли и сказали, мы просто выбросили это время. Так мы добились, вот этого смогли добиться, другого не смогли. И еще одна интересная вещь. Вот ее вроде бы сказал лично Трамп, насколько я понимаю, что это предложение ограничено по сроку. То есть, как бы берите или не берите. Take it or leave it. Да? Предложение по гарантиям. В этот момент мы же тоже имеем право так говорить? Про все. Нет, ну подождите. Предложение заморозить по линии фронта ограничено по сроку. Ну, мы вам, американцам, сказали, что мы готовы. Если вы с русскими в ближайшие 2 недели договоритесь, то да, а если нет, то нет. И в этот момент к русским все, что привозится, тоже ограничено по сроку. Но если нам ограничено по сроку, то и россиянам ограничено по сроку все предложения. Уже не скажет Витьков, да не, Путин, не парься, Володя, это предложение, оно у тебя всегда уже навсегда с тобой. Нифига. Вот Трамп сказал, что любые предложения ограничены по сроку. Я, честно, у себя на канале прям про это толдычил, добивался, что нужно как-то всегда, ну, как это бывает в бизнесе, да, вот мы делаем вам предложение, ну, действительно, неделю. Вот ближайшую неделю вот так. Не хотите, его больше нет. А то уже, что россияне исходят из того, что, знаете, да, там в России принято считать, что Украина чуть ли не предложила заморозить по линии фронта. Об этом писал Витьков. Венедиктов. Я их путаю, они одинаковые примерно. Венедиктов пишет, предложение Украины заморозить по линии фронта. Это неправда, это вранье. Это предложение США. Украина в качестве компромисса согласилась принять предложение США заморозить по линии фронта. Потому что предложение Украины – это вывод российских войск со всех оккупированных территорий. Точка. А никакая не заморозка по линии фронта. А все это воспринимают, как будто уже так и надо. Как будто это-то уже само собой. Так нет. Когда на немецком телевидении расспрашивают Зеленского, висит карта, и ведущий как бы вот ту территорию, которая уже оккупирована, считают, что это как будто само собой теперь Россия. И что спор только про Донецкую область. Нет, это не само собой, это не Россия. И Зеленский вчера про это сказал, когда ему говорят, что вы же будете проводить референдум, чтобы признать это российским. Он говорит, нет. Конечно, нет, мы такого референдума проводить не будем. Референдум о том, чтобы согласиться на гарантии безопасности вместо НАТО. Это же вместо НАТО, правильно? У нас же в Конституции НАТО. Поэтому референдум – это что мы согласны вместо НАТО на гарантии безопасности, а не какие-то территории отдавать. Вот это должно быть постоянно продвигаться, как мне кажется, очень важно. Нет, я уверен, что наши это делают, но я сейчас имею в виду в нас, в освещении этого события, что все наши предложения действенны ограниченный срок времени, и все они не само собой, и они не навсегда на столе. А то вон, видите, как Путин постоянно, да? А вот смотрите, они в Стамбуле в 22 году соглашались на... Это где было? В Стамбуле? В каком году? В 22-м? До свидания, товарищ. Да? У нас сейчас какой на календаре? Рябков опять вспоминал, говорит, вот в 22-м мы были году, куда ближе. Я да. думаю, боже, опять Стамбул 22-го, жесть. Да. Да. Вы правы, да, у нас тоже, у нас time limited, как говорится, поэтому мы сегодня Срок добренькие. действия предложения ограничен, как пишут в супермаркете, правильно? Покупаешь 2 шоколадки, получаешь 3 в подарок, но срок действия предложения ограничен. Михаил, ну вопрос территорий, наріжний камінь, як то кажуть, що делать тут? Ничего. Ждать, пока Путин согласится на наш компромисс огромный, на то, что мы согласны заморозить по линии фронта. Это же огромный компромисс. Это означает, что еще на протяжении многих лет украинцы будут жить в оккупации, украинские города будут в оккупации, Россия будет использовать украинские территории. Это наш компромисс. Хотите? Вот такой компромисс. Это наш компромисс. Другого компромисса не будет. То, что у вас там желание чего-то там куда-то забрать еще, ну, попробуйте, заберите. Поэтому, к сожалению, здесь не надо обольщаться. Именно поэтому я и не обольщаюсь, и не говорю завтра у нас мир, что здесь-то никакого компромисса нет. И когда говорят, что договор есть на 90%, так он есть на те 90%, которые более-менее и так были ясны, за исключением истории с гарантией безопасности. А суть разговора про эти самые 10%, а не про 90%. Однозначно. Ну, наши зрители пишут, что референдум во время войны не проводится вообще, что это просто... В любом случае, вы знаете, есть другой нюанс, как мне кажется. Я не знаю, возможно, я ошибаюсь с юридической точки зрения, но, по-моему, не ошибаюсь. Дело в том, что наши области описаны не в Конституции. Наша территория Украины не Конституцией определяется.
к референдумам невозможно. Потому что референдум существует по Конституции, а Конституция по Декларации независимости. Следовательно, изменить территорию Украины можно только отменив существование государства Украины и учредив другое государство. Полностью вообще. Вот и все. Поэтому никаким референдумом невозможно изменить территорию Украины. Нет такой силы у референдума. Да, однозначно. И в Конституции территориальная целостность наша закреплена. Да, и все. Да. А отменять И декларацию независимости мы, конечно же, не будем. Это действительно... А не может, Верховная Рада не может отменить Декларацию независимости. У нее нет таких полномочий. И референдум тоже не может. Ну, будем пока на чем останавливаемся? Будем ездить, переговариваться, бить по... Вон пишут наши зрители, Москву смогли, Варшавянку смогли, Путина сможем. Ну, во-первых, к сожалению, нам предстоит выдержать еще один большой акт давления. Они пытаются заманить нашу делегацию в частный гольф-клуб. Вот видите, как у все-таки традиции, да? Путин пытался заманить нашу делегацию в 22 году в домик в Беловежской пуще, помните, чтобы подписали мы, что мы вступаем в единое государство, там, восстанавливаем СССР и так далее, и что Янукович у нас президент. У них домик в Беловежской пуще – это что-то святое. Ну, потому что, да, советские руководители, почему вот развал СССР подписывали в Беловежской пуще? Потому что бухать водку и ловить рыбу ездили в домик в Беловежской пуще. Там бухали и подписывали. А в Америке трамповской, прошу заметить, не классической, а трамповской, все это в гольф-клубах происходит, да. Трамп подписывает с Урсулой в гольф-клубе в Шотландии договор между Европой и США. А теперь в гольф-клубе Витькова, то есть, ну, вообще как бы мелкой сошки, пытаются подписать историческое соглашение, значит, которое определит будущее Европы в частном гольф-клубе Витькова. А согласно книжке «Царь собственной персоной», которую я уже на счастье моих зрителей, которые от нее, может, немного устали, дочитываю, перед Беловежской пущей, то есть и после Беловежской пущи, Путин использовал перед своими там Валдаями и всем остальным резиденциями стриптиз-клубы Москвы для проведения бизнес-переговоров и заключения сделок. Это еще одна вещь, которую надо понимать о уровне развития и вообще всего остального российского Ирина, диктата. я вот сегодня только объяснял зрителям, что в гольф-клубе Витькова тоже не в гольф играют. Потому что да? А во что? В шашки? А после игры в гольф он почему-то ушел от жены к своему тренеру по гольфу, понимаете? Так что вряд ли он играл там в гольф. Да. Ну, они в шашки, наверное, еще играли. Игры Может, были хорошо другие. тренирует, наверное. Wall Street Journal пишет, Европа готовится к войне, Британия увеличивает свои тоже оборонные возможности, Франция, Германия мобилизируют резервы. Их план – это нападение. Я не знаю, я не буду говорить, что это слово страны Балтии. Я не знаю, на какую из стран они собираются нападать, но эти войска там ровно для этого. И вся эта активность вокруг Лукашенко, снятие санкций американцами – это попытка купить Лукашенко, чтобы он выдавил эти самые войска и чтобы не началась война в Европе. К сожалению, она начнется. Вы думаете, не получится, да? Нет. С штатом. Ну, Лукашенко не всесилен, он сможет это оттянуть, и они на это рассчитывают, понятное дело. Я думаю, что это он сможет сделать действительно по просьбе американцев. Если сейчас наша война не остановится, то война с Европой начнется. Если не остановится. А если остановится, то не начнется с Европой? То начнется потом, не сейчас. Ну, Это вопрос откладывания войны. То есть вот у России сейчас нет другого решения, кроме как начать войну против Европы, если война продолжается. Им нужно создать новый фронт, новую линию фронта. У них нет другого выхода. Они когда-то создали, когда профинансировали нападение Хамаса на Израиль. А сейчас им нужно вот что-то еще, какую-то новую войну. И новую войну, все прокси уже, понимаете, Иран уже исчерпан. Все, он кончился, он не может начать войну. Хамас уничтожен. Что осталось? Напасть из Беларуси на Евросоюз. Будем наблюдать. Михаил, спасибо вам большое за этот бесподобный разговор. Все понятно по состоянию на сегодня. Министр обороны РФ сказал, что началась подготовка сил НАТО к вооруженным столкновению России к 2030 году. Что вы об этом думаете? Путин озвучил дату Третьей мировой войны, или это просто очередная пугалка Европы, той Европы, которая, в принципе, не против испугаться? Путин всякий раз предупреждает, что он нападет, именно готовясь к обороне, и заявляет о том, что, вот, например, в Польше будут готовы теракты, когда диверсионные группы начнут подрывать рельсы, и они будут переодеты в форму русских солдат и белорусов, после чего и действительно в Польше начинается наземная стадия диверсионной деятельности, там взрывают рельсы. И каждый раз, когда Путин говорит о том, что вот-вот на него нападут, у него есть точные сведения, это значит о том, что, во-первых, принято решение, что это нападет Путин. Во-вторых, да, более-менее по датам это где-то наверное, в такие сроки. При том, что, в принципе, Россия готова уже сейчас
не может быть не так готово местное население. Ну, местному населению рассказывают о том, что Купянск взяли, а потом, кстати, взяли Купянск, а после этого, кстати, Купянск взяли. Там еще пару Зеленских заодно в плен взяли. Россия, поскольку люди думают телевизором, их всегда нужно готовить через телевизор. И если вдруг какие-то заявления о том, что Купянск взяли, русские люди не переспрашивают. Они говорят, точно, взяли. Который уже 5-й по счету. Понятно. В 30-м году Европа нападет. Ага, хорошо, все понятно. И далее по списку. Поэтому подобным довольно странным заявлениям относиться нужно максимально серьезно. Тем более, что они, в общем-то, совпадают с данными разведок Европы. Разведки Европы уже который год говорят о том, что следующая фаза точно затронет Европу. Путин точно нападет на страны НАТО. Вопрос сроков и целей. То есть с кого первым начнут и когда. По срокам небольшое пока расхождение. Считается, что Россия вдруг якобы готова не сегодня, хотя она готова сегодня, а только к 30-му. Европа каждый раз где-то в районе 27-28 года. Именно поэтому все планы Европы там построить новый завод. 27 год. Сделать еще один танк. 27 год. Научиться сбивать из рогатки дроны. 28 год. Построить в Украине какое-нибудь производство. 28 год. Именно потому, что сроки не совпадают, каждый готовится, но да, война неизбежна, и вот теперь мы видим в том числе в Европе, когда стало понятно, что уже в одиночку без Америки придется хоть как-то противостоять, Украина, которая сейчас сдерживает Путина, это единственная вообще боеспособная сила, но политики начали готовить, Мерц начал готовить, итальянцы, Джорджо Мелони, а даже датчане с голландцами, у которых никогда не было армии, но у которых есть некоторое количество генералов, очень разумно говорит о том, что война неизбежна, нужно быть к этому готовым. И дальше мы видим, что ни одна из европейских стран не собирается воевать. Воевать-то за всех будет Украина по-прежнему. Но все знают, что первое, Россия нападет. Второе, где-то после 28-го, может быть, к 30-му году. Поэтому нужно подготовить население. И политика внутри Европы, то есть если внутри России политика выстраивается в объяснении, что буквально сегодня-завтра на Калининград же нападут, буквально через пару-тройку лет на всю Россию целиком нападут. Население готовит. Население понимает, что, наверное, надо будет там сплотиться вокруг чего-нибудь, что-нибудь такое для фронта, что-нибудь такое для победы, и, наверное, самому по контракту поехать там поубивать кого-нибудь. За это хорошо платят. В Европе из этих же самых условий задачи совершенно другое решение. Как мы всей Европой потерпим, да? А на что вы готовы? Там как раз изучение общественного мнения, там попытка узнать, как именно будет развиваться дальнейшая ситуация, она обычно перекладывается на социологию, как на довольно представительную науку. И эта наука спрашивает, что, немцы, воевать пойдем? Немцы скоро, нет, не пойдем. А давайте мы проведем, например, реформу вооруженных сил и воссоздадим всеобщую воинскую. Нет, мы против. А тогда за что вы за? Мы за то, чтобы потерпеть. А что вы готовы терпеть? Дальше тоже очень широкий спектр ответов. Во-первых, мы готовы потерпеть, если вдруг часть бюджета пойдет не на привычные статьи расхода, а, например, на оборону. То есть то, что не заметили. Обыватель не в состоянии заметить, на что и куда, как меняются статьи бюджета. Это готовы потерпеть, именно потому что это незаметно. А сами воевать вы пойдете? Нет, ни в коем случае. А еще что вы готовы потерпеть? В конце концов, мы готовы потерпеть оккупацию. И здесь по возрастам. Самые молодые говорят, да нет, лучше в тюрьме сидеть у русских, чем воевать на фронте. А те, кто постарше, они, естественно, тоже не собираются воевать, но у них терпение немножечко другое. Ведь понятно, что Россия — это очень выгодный экономический партнер, поэтому терпеть, собственно, ничего не придется, потому что Россия придет в намерение протащить за собой газовую трубу, поставки леса, пиломатериалов, еще чего-нибудь, что есть в России. Там, в конце концов, золото, бриллианты, потому что Россия тоже этим торгует. И те, кто младше, они видят войну чуть более реалистичной по игре в танчики, и полагают, что это придет некий оккупант, и придется сидеть в концлагере. Те, кто постарше, подразумевают, что это придет бронированный кулак российской армии с экономическими намерениями. И они протянут за собой еще ту самую ресурсную базу, собственно, которую все ждут от России. Почему никто всерьез не собирается помогать Украине? На словах, длиной чека, но ни в коем случае не конкретными делами. Потому что Украина как раз в пруду разогнала всю рыбу.
Задача дождаться, когда все угомонится, утихомирится, чтобы в том числе в Германию наконец-то вернулся русский газ, русский лес, русские полезные ископаемые и все остальное. И у этой войны, у нее, собственно, задача, у Европы, перетерпеть и переждать. И если, если действительно будет, война, русские там нападут, попросим Украину. И, собственно, об этом уже идет разговор. Давайте мы с Украиной, во-первых, военных инструкторов отправим, поучимся у украинцев воевать. Во-вторых, давайте мы договоримся о том, что, Украина, если что, нам поможет. Мы сейчас им помогаем. Смотрите, мы им 1,5 танка все-таки прислали. Смотрите, мы им уже от самолета 2 крыла. Сейчас еще немножечко фюзеляж. Поэтому, когда на нас нападут, то пусть Украина за нас повоюет. Это пока еще очень робкие зеленые ростки, но они в целом говорят о том, что и война будет. И к этой войне нужно готовиться. Но европейские слюнтяи, они готовятся к тому, как бы комфортно перетерпеть, а не сражаться. Потому что есть Украина, которая будет сражаться, и Путин, который, в принципе, готов уже сейчас. У него уже все для этого есть, и тем более, что его научила Украина ведению современной войны, когда нужны не танки, а дроны. У Путина, благодаря Америке, ее экономическому и политическому участию, поддержке и поставкам из Америки, дроны и ракеты Х-101, они в изобилии на американской элементной базе. То есть Америка изо всех сил старается, чтобы не оскудели закрома русские. И к войне готовятся все по-разному, с поправкой на то, что Путин уже готов. Угу. А что вообще с Россией происходит, если можно такой вопрос поставить, исходя из призмы следующей цитаты Путина, что Россия вернула себе статус полного суверенитета. Мы стали полностью суверенной страной. То есть процесс поднятия с колен закончен, или как это называться? Кстати, российский Z-блогер Иван Атраковский открыто обвинил руководство РФ в превращении страны в сырьевую колонию Китая. Цитирую. Буквально неделю назад господин Сечин заявил, что Россия готова стать ресурсной базой для Китая, который превратится в промышленную супердержаву. По его словам, российские энергоресурсы помогут Китаю достигать стратегических целей. То есть прямо сказано, что мы являемся и хотим быть сырьевым придатком для Китая, для развития Китая. Не для развития нашей страны, а для Китая, возмутился Z-блогер. Очевидно, консенсуса по вопросу суверенитета нет, потому что, как и захват Купянска у Путина произошел в каком-то непонятной реальности, потому что, кстати, последнее сообщение в Телеграме, Сырский говорит, что ВСУ освободили почти 90% территории Купянска. И на карте Deep State также отображается эта информация. То есть, кстати, с Купянском еще не все-то и закончено. Но до Купянска еще дойдем, так сказать, вернемся к этому вопросу. А по поводу суверенитета, видите, внутри России все-таки, знаете, как-то пытается Путин не замечать этого слона, но другие его с успехом замечают. Суверенитета прежде достигла Северная Корея. Там это называется идея Чучхе. Идея Чучхе — это опора на собственные ноги. Это когда, если что-нибудь есть, то оно северокорейское, а все остальное нам не надо, потому что оно империалистическое. Поэтому, когда нечего жрать, так это у нас на самом деле идея Чучхе. Если у нас вдруг случился рис просыпали на дорогу, мы языками подобрали, так это идея Чучхе. Золотой памятник в натуральную величину, так это тоже не в натуральную, а в гипертрофированную величину, как рабочая колхозница в Москве, это тоже идея Чучхе. И весь мир — это враги, потому что идея Чучхе. Суверенитет Северной Кореи — это когда, если оно есть, то только свое, другого нам не надо. И в России то же самое, с поправкой на то, что, конечно же, в России суверенитета не было никогда. Вся история Советского Союза, до этого история Российской империи, нынешняя история России, она состоит из заимствований, покупок и краж. Потому что Советский Союз был совершенно несостоятелен ни одну секунду времени. И считается, что Советский Союз ко Второй мировой войне, которую он мечтал, педалировал и создавал, готов был, конечно же. И Советский Союз для того, чтобы подготовиться ко Второй мировой войне, для того, чтобы все-таки полыхнул, так полыхнуло. Купил, например, у Маузера заводы по производству патронов. Они в СССР в истории называются патронные ТТ. Пистолет ТТ, патроны, это как раз маузеровские патроны. То есть это опора на какие ноги? Это суверенитет какой? А патронный завод, соответственно, не только сам патрон, то есть это вся технология производства.
по оружию, ну, советское оружие, а вообще Россия в предыдущие века, она не стеснялась воевать импортом. И Россия, она как раз, ну, там, знаменитая Берданка. А Бердан, он, простите, Иван Ивановичем был? Нет. А Хайрам Максим, и пулемет Максима, который, он часом не американец ли? А Леон Наган, он уж случайно совершенно не бельгиец? И только потом, после, ну, в преддверии 20 века, в конце 19-го, проиграв все войны, какие только можно, Россия решила, что она проведет конкурс по оружию, и тогда была создана винтовка, впоследствии приписанная Мосину. Мосин к ней не имел столько отношения. Но это было впервые русское оружие. И Россия впервые стала воевать не шашками кавказского образца, не американскими пулеметами, не бронеавтомобилями британского производства, не французскими пушками, а, наконец-то, православной трехлинейкой имени товарища Мосина. И вообще во все времена для России было нормальное заимствование. Россия никогда не планировала сама. Все, что надо, все купим. Россия страна богатая. В конце концов, слушайте, не оскудеет. И Советский Союз, он тоже ни секунды не был технологически самостоятельным. Он никогда не был один на один. Он всегда бегал на сторону за помощью. И знаменитый Альберт Кан и его 500 заводов. И Магнитка, и Днепрогэс, и Харьковский танковый завод, и Челябинский танковый завод, и 2 автомобильных завода, оба фордовские, и 3-й тракторный завод, который Фордзоны делал. Это все Америка. И оба подшипниковых завода, ГПЗ-1, ГПЗ-2, это американские подшипниковые заводы. Ну, один из них какое-то время был до этого шведским. Все, что в Советском Союзе было, любой автомобиль, любое оружие, любая швейная иголка для того, чтобы, ну, там, сшить что-нибудь. Это все импорт во все времена. Типографская машина. Советский Союз — это была страна пропаганды, очень нужно было печатать газеты. Нужна была цветная печать, черно-белая печать, так называемая высокая печать. Там офсет нужен был. Полиграфических машин Советский Союз не делал. Это все был импорт. И когда нужно было печатать, там, например, газету «Труд» тиражом 20 миллионов, ну, в первую очередь, это было английское и итальянское оборудование. То есть пропаганда, слова, текст — это все было советское, а исполнение, ну что, ну какое же оно могло быть? И Советский Союз великий, ну, слушайте, в космос летал, в конце концов, балет, Магнитка, перестройка, гласность ускорения. Еды нет, одежды нет. Советская власть не смогла накормить и одеть людей. Если что было, все было заграничное. Ну, хоть как-то это позволяло. Но потом случилась перестройка, и, наконец-то, отряхнув себя вот этот трагический период социализма и руководства партии всеми хозяйствующими субъектами, когда начали жить своим умом, и в этот момент случилась мода на сотовые телефоны. Ну, мы знаем, да, российские знаменитые сотовые телефоны. А что, были такие? Тут компьютеры как раз полезли изо всех щелей, и Великий Советский Союз с мощным потенциалом предыдущих лет. Слушайте, ну и космос, ядерная бомба. Какой там процессор советский? Русский, российский? Да нету его. А вот эта мода на лазерные CD-проигрыватели, когда на каждом углу, да в каждом компьютере вот этот сидюк. Сделали? А видеомагнитофон? Ну, конечно, взяли Panasonic, получили из него VM-12, а лентопротяжку сами делали? Не получалось. Сверхдержава, великая, но пришлось покупать у японцев. Ну, потому что у кого украли, у того и покупали. И даже «Москвич», автомобиль «Москвич», ну, 2141 — это все-таки Крайслер, как смешно. А двигатель у него, слушайте, двигатель у «Москвича» во все времена был окуневский. Ну, потому что это инженер Окунев. Да, инженер Окунев взял двигатель BMW, самый неудачный, BMW от него очень быстро отказалась. А Советский Союз на нем по сию пору катается. Россия 2.0, она ездит на этом самом «Москвиче». И когда на экспорт отправляли «Москвичи», там 412, 2140, то, чтобы не позориться, на них комплектующие покупали за рубежом, часть из них даже не привозили в Советский Союз, потому что украдут. Отправляли сразу дилеру, там сцепления, например, амортизаторы, потому что в России этого не было. Слушай, великий, могучий Советский Союз, он может сделать все. Да, но сцепление для «Москвича» он сделать не может. И тормоза он сделать не может. Поэтому на «Москвича» нужно было воровать систему фирмы «Лукас» и «Феррадо» заодно. Потом делали близко к тексту.
не получилось. Пришлось потом еще раз покупать, но уже оригинал у Феррадо и у Лукаса. И вот из всего этого состоял Российская империя, из этого состояла, Советский Союз из этого состоял, и нынешняя Россия из этого состоит. И вдруг, если кто-то заявляет, что какой-то там суверенитет случился, ну, суверенитет случился благодаря системам Bosch, Federal Mogul американской, Siemens, которые теперь уже заменены на тех же самых, только китайцев. Bosch уже китайский, и когда в России вдруг там случается какая-нибудь прорывная технология производства автомобильного дисплея, это Китай. Ну, нет, написано, что Россия. Ну, потому что в разобранном виде склеили близко к тексту, как смогли, кривыми руками здесь, где-нибудь в Сызрани, и написали, что Россия. Нет, это не Россия. Поэтому Россия, она суверенной в промышленном отношении, например, и в сельском хозяйстве не может быть ни одной секунды, потому что ест она чужое, ездит она на чужом, разговаривает по телефону она чужому телефону, телевизор она смотрит чужой, и так было всегда. Во все времена, и никак иначе не будет. Советский Союз, который пытался создать электронную лучевую трубку, похожую на цветной плюс, и единственный советский цветной телевизор «Рубин» стоимостью 1300 рублей, это практически цена автомобиля, у него была финская трубка Nokia. Ну, потому что сверхдержава. Разбомбить-то ядерным потенциалом может кого угодно, а вот сделать что-нибудь мирное, приличное, телевизор, например. Ну, нет, простите, телевизор в следующий раз. И сейчас вот в эту войну Россия вляпалась, напав на Украину, и тут же, например, лишилась всех отраслей. Потому что автомобильная промышленность, иностранцы сказали: спасибо, мы не пособники фашизма, мы ушли, они забрали свое, выяснилось, что они забрали под ключ всю автомобильную промышленность. И первые полгода же в России автомобили не выпускали, потому что не из чего было. Но когда Volkswagen ушел, это понятно, он забрал свое. А «Жигули»-то чего? Так «Жигули» тоже, они там процент импорта минимум 20, максимум 60. Суконно-пасконная Нива, которую 50 лет делают, не сходя с этого места, так у нее все равно ключевые-то детали импортные. А их не стало. И Ниву тоже не стало. И, например, почему российские танки слепые на поле боя? Потому что у них система управления огнем французская. И визоры у нее французские, и дальномеры французские. Потом, правда, все, отказались. Купили южнокорейские. Так южнокорейцы, они такие же бессовестные, они тоже не поставляют. Сделали, в конце концов, российский аналог. И танк, который мог увидеть что-то похожее на врага на дистанции в 3 километра, он потерял такую возможность. Теперь он смотрит только на 800 метров. Зато российский, зато полный суверенитет. В России суверенного нету ничего. Ни макаронной фабрики, ни нефтеперерабатывающего завода, ни ткацко-предельной фабрики. Носки в России, если, не дай бог, иголки закончатся и нитки, тоже закончится, население перейдет на портянки. Россия не производит иголок для шприцев, для инъекций. Вообще. 100% все иголки в России, которые в медицину идут, 100% только импорт. Шприцы несколько французских заводов стоит в России. Они же русские после этого, они же не французские. А иголок нет. Их не было в 60-е, их не было в 90-е, их нету в нынешнее время. Иголок для шприцев. Ни для каких. Вообще. Никогда. Отсутствует. Это не мешает стране быть суверенной. Это все для внутреннего потребления. Суверенитет – это важно. Это основа. Это позволяет. Это обнадеживает. Это, если что, то мы Но как только мы бежим, в первую очередь, к американцам, мы говорим: нам, пожалуйста, для ХАС-101 микросхемок подкиньте и процессоров. Да, пожалуйста, вам сколько вагонов? Хорошо, отсыпем, да, конечно. И так по всему миру. Бегут за рубеж. А когда Сечин вдруг заявляет, что, например, давайте мы просто перестанем уже выпендриваться и станем окончательно сырьевым придатком, в 2008 году российская власть, она при всей своей тупости, она диагноз-то сама себе очень точно ставит. При советской власти самая концентрированная антисоветчина в году так в 1972-1973 она была не у Василия Аксенова, не в самиздате, не на первых советских принтерах в попытке распечатать «Мастера и Маргариту». Самая махровая антисоветчина была на заседаниях Госплана. Потому что там как раз назвали вещи своими именами. Говорили: нам конец.
нам, сверхдержаве, Великому Советскому Союзу, опоре мировой системы социализма, нам конец. Потому что мы ничего не можем. У нас ничего нет. И вот сейчас там буквально одно колебание цен на нефть и на зерно, и все. И мы с протянутой рукой. Ну, собственно, что и произошло. И вот тогда, в 1972-м, свою несостоятельность осознавали, понимали и очень ее боялись. И сейчас, когда Сечин говорит, а давайте мы станем сырьевым придатком. Сечин в данном случае воспроизводит полемику конца первого десятилетия. 2008 год. Кризис. Как раз Lehman Brothers по всему миру вдруг шарахнуло, бахнуло, полетело. Начали разоряться японцы, начал разоряться Китай. В России тоже начались трудности. И вот тогда на заседаниях, госплана уже никакого нет, а тем не менее заседания остались. Обсуждался вопрос о том, что российская экономика устроена таким парадоксальным образом, что она несостоятельна вновь и не может ничего. И если русский рабочий встает к станку, он делает там танк, «Жигули», телевизор, макароны, неважно что. Он разоряет экономику своими действиями. Потому что российская экономика, это экономика взяток, откатов, штрафов, она устроена таким образом, что невыгодно в 2008 году никакое производство ничего. И только искусственное регулирование цен может еще как-то сводить концы с концами в целых отраслях. Поэтому для того, чтобы минимизировать расходы, как устроен любой завод, у него расходы на материалы, на зарплаты, на ЖКХ, на амортизацию, на штрафы, на взятки. У него на рубль товара, у него налогов 85 копеек. Плюс штрафов и откатов. То есть он в минус выходит сразу, как только начинает работать легально. И поэтому любой российский рабочий, вставший к станку, наносит ущерб экономике. Какая там добавленная стоимость? Да вы что? Да никакой добавленной стоимости в принципе ни одно производство, ни автомобильное, ни танковое, никакое не обеспечивает. Нет его. Поэтому, если мы хотим быть честны перед самими собой, то есть предложение перестать вообще что бы то ни было выпускать. Перестать выпускать автомобили, танки, самолеты, корабли, покупать за границей. Вся страна, как Эмираты, садится на нефтяную ренту. Другое дело, что делать с людьми? Их надо как-то занять чем-то. В конце концов, они люмпины. Они не пойдут писать диссертации. Они напьются и жгут какой-нибудь обком партии. Все-таки у них есть рефлекс такой. И, ко всему прочему, как же, мы же сверхдержава. Мы же не можем позволить себе перейти на нефтяную ренту. Мы же не Эмираты какие-то в тапочках ходить всегда. Мы должны мобили, космос, танки, авианосцы, какие-нибудь. И вот точка, если взять ее за точку отсчета, 2008 год – полнейшая несостоятельность России. Ни в одной отрасли. Никак. Только сырье. И то, о чем сейчас говорит Сечин все-таки заканчивал высшую школу КГБ. Другое дело, что ему вписали в биографию, что он, господи, переводчик с португальского. Ха-ха, 3 раза. В те времена выпускники высшей школы КГБ получали 3 диплома. 1 инженерный, 1 гуманитарный и 1 по специальности. Такая была легенда прикрытия. То есть ты сразу выходил выпускником Иньяза, выпускником какого-нибудь мехмата и выпускником высшей школы КГБ. И лейтенантом заодно. Вот Сечин именно поэтому переводчик с португальского, не потому что он заканчивал Иньяз. И Сечин 2008 год тоже очень хорошо помнит все эти совещания по экономике, когда тогда уже было понятно, что Россия не тянет. Уже чучхе, уже полнейший суверенитет, уже от него деваться некуда. Уже за сердце даже прихватывает, так этот суверенитет поперек почек встает коликой. Давайте остановимся, давайте перестанем масштабировать убытки, давайте хоть что-то попытаемся сэкономить, хоть на чем-то заработать, а зарабатывать мы можем только на том, на чем зарабатывал Советский Союз. За исключением экспорта революции, устраивая войны по заказу, по контракту, сырьем. И сеченовская полемика сейчас – это очень трезвый взгляд, который воспринимается как непатриотичный, как вообще предательство. А на самом деле Сечин сказал очень честно. Он один из немногих у трона короля, кому позволено. Он сказал, мы несостоятельны. Тут, правда, шеф заявил, что мы самодостаточны. Нет. И единственное, что нас реально спасет, это возвращение к прежнему сценарию.
Мы навсегда обречены быть сырьевым придатком сильного. Сейчас сильный Китай. Будет сильная Европа, вернемся в Европу с «Газпромом», с чем бы то ни было еще. В России все проблемы устроены самой Россией. В России нет, это не Америка, где там торнадо, это не Япония, где цунами, это не Исландия, где извержение вулкана. Это Россия. Все проблемы, все невыносимые, непреодолимые, ужасные, заставляющие страдать проблемы России только рукотворны. Все горе, вся невыносимость, вся разорительность экономики – это только люди. Россия несостоятельна только из-за системы правления. Ведь не случайно во все времена – в 15 веке, в 17 веке, в 19 веке, в 20 веке, в 21 веке – как только русский сбегает из России, моментальный расцвет. Как только из российской системы, царской, советской, российской, он убегает в треклятый Запад, в Америку, в Европу, в Южную Америку, в Африку, он становится известнейшим инженером, Нобелевским лауреатом, он становится основоположником новых научных теорий и направлений. Он становится не просто фигурой заметной, он становится одной из ключевых фигур, неважно в чем. То цветное телевидение, то какая-нибудь новая физическая теория, то вертолет Сикорского, неважно. Как только от России подальше, на безопасное расстояние отошел, этот же самый человек, который здесь единственное, на что имел шанс, это сесть в тюрьму, там превращается в идола, которому поклоняются, и поклоняются по праву. То есть люди-то эти, оказывается, если их в правильный компот направить, посадить, так они там расцветут, они там всходы дадут, это будет прям рассада на подоконнике, смотрите, потом просто в любую живительную почву, и, о чудо, и вот уже у вас целое направление промышленности или целое направление философской школы, все что угодно. А в России никогда и ничего. Потому что Россия всю жизнь полицейское государство. Полицейское государство в отношении всего мира и полицейское государство внутри страны. И вы мундиры голубые, и ты им преданный народ. Вот суть России. Неважно, какой век на дворе. 19-й, 20-й, 21-й. Россия всегда только такая. Поэтому то, что сказал Сечин, он сказал правду. Ему позволено, остальным нет. Но у России нет никаких шансов и не будет. Не будет Путина, неважно кто, будет потом, ну, условно говоря, был бы Навальный. К сожалению, не будет. Но Навальный бы единственное, чего добился, это оттепели лет на 5. А потом опять опричнина, опять тайная полиция, опять Бенкендорф, потом следующий Сталин. И ни в коем случае никакого, в том числе экономического расцвета. Моральное оттаивание, да, какое-то возможно. Опять философская мысль, опять изучение общественного мнения, опять интересные газеты, в которых есть что почитать, и даже парламент — место для дискуссий. Коротенькая оттепель. Потом опять обязательно ГУЛАГ. Россия всегда такая. И Сечин именно об этом. Перспектива, вот сейчас фиксируя 2008 год забыли, 2025 год. Перспектива России стать сырьевым придатком.